Этот замок был врезан в скалу и одно время служил убежищем для рыцаря-разбойника, который грабил окрестности и отсиживался наверху, наблюдая за переполохом внизу. Мы пошли в замок не туристическим путем, через густой лес. Тем интереснее было появление замка сразу после перехода ручья и выхода к озеру. Замок Слоуп на севере Чехии построили в XIV веке прямо на скалах, возвышающихся над окрестностями на 33 метра ввысь. Слоуп, кстати, и переводится как «столбец». У замка сложная история. Он часто переходил из рук в руки, перепродавался, перестраивался. В 15 веке тут поселился рыцарь-разбойник Микулаш, периодически совершая отсюда набеги на окрестные села. Врагов он бросал в каменный мешок, обрекая их на голодную смерть. Причем сверху мог наблюдать за этим процессом. Лет через 20 таких безобразий его прижала карательная армия, осадила замок, но штурмовать даже не пыталась. Взяли его измором и разрушили. Второй раз замок был разрушен шведами в годы 30-летней войны в 17 веке. После этого остатки подарили монахам-отшельникам, которые жили тут лет 100. Именно они придали замку тот вид, который мы сейчас любуемся. В конце 18 века аристократы выгнали монахов и превратили замок в место для пикников. Сюда зачастили эрцгерцоги, короли и императоры. По большому счету, сегодня этот замок скрыт от массового туриста и в число традиционных туристических маршрутов не входит. Но тем более интересно походить по нему. Узкая деревянная лестница ведет нас наверх. Но не по ней проходили в замок в Средневековье. Среди скал была вырублена старая лестница с учетом того, что по ней мог пройти только один рыцарь в вооружении. Достаточно было убить или просто толкнуть первого, остальные падали как домино. Но взяли замок совершенно другим способом. В давние добрые старые времена было неписанное правило – днем воевать, ночью спать. Но осадившим замок шведам, видимо, об этом рассказать забыли. Поэтому те срубили росшие рядом сосны, оставили ветки как ступени лестниц и ночью, приставив высокие сосны к скалам и вскарабкавшись по ним, ворвались в крепость и сожгли ее. Как мы ранее рассказывали, крепость долгое время была местом обитания монахов-отшельников. Они жили там по очереди, всего их было 6. Каждый вырубал себе келью, благо песчаник – камень мягкий. Таким же образом они выдолбили часовню, 3 пещеры для хозяйственных и религиозных нужд, а также террасы. Есть тут и церковь, вмещающая примерно 40 человек. Сегодня здесь иногда проходят даже камерные концерты. На краю скалы установлена статуя отшельника с подзорной трубой в руке. Между прочим, сделана она из реально жившего в монастыре человека. Он запечатлен смотрящим на свою бывшую пещеру, которую он также собственноручно выдолбил и прожил там 17 лет. О замке ходит несколько легенд. Якобы и сокровища тут шведы спрятали, и черная собака эти сокровища охраняет, и призраки монахов бродят. Ну реально, какой уважающий себя замок и без легенд? Но мы же здравомыслящие люди, правда? Поэтому красочных вам впечатлений в ваших поездках.